Ну что же, мои дорогие, как только огонь у камина вновь отбрасывает теплые блики на стены, да слова собираются в долгую вечернюю цепочку, хочу пригласить вас устроиться поудобнее. Ведь здесь, у камина с Северином, всегда найдется место для старого друга, для нового гостя, для мудрых, мечтательных и просто любопытных. Кто с нами впервые, не стесняйтесь, ведь каждое новое имя у этого огня наполняет дом еще большей душевностью. А если вы чувствуете, что вам близки неспешные беседы, размышления о странных судьбах великих, присоединяйтесь. Кнопка подписки тут, чтобы наши вечера не терялись в шуме мира. Чем нас больше, тем теплее. Сегодня я начну рассказ, который крутится у меня в памяти уже не одну осень, о человеке, про которого сложено столько мифов и загадок, что трудно отличить, где кончается строгая наука, а где начинается чуть ли не сказка. Говорят, умен был, как сам дьявол. Другие, что видел сквозь тьму веков простые истины. Третьи, что всю жизнь бродил между строгими кабинетами и мистическими лабораториями. Этот человек — знаменитый сэр Исаак Ньютон. Физик, математик, основатель классической механики и, что нечасто любит рассказывать за школьной скамьей, заклятый любитель алхимии, поисков философского камня, древних мистерий и неразгаданных символов старины. Вот и давайте в этот вечер попробуем не делить, как в книжке, на главу науки и главу мистики, а пройти всю жизнь Ньютона так, чтобы увидеть и строгость его мысли, и темные, едва заметные чернилами заклинания в его тетрадях. Когда Ньютон был маленьким мальчиком, никто не верил, что ему уготована судьба великого ученого. Родился недоношенным, маленьким на ладонь, да таким хилым, что и жить-то, казалось, вряд ли будет долго. Мать потом рассказывала, мало ли, думали уже о похоронах. А мальчонка вдруг как-то упрямо хватается за жизнь, лезет смотреть на солнечный свет через трещины в окне, тянется тронуть любой инструмент, что попадет под руку. Был он из тех детей, кому скучно просто играть. Он все разбирал, собирал, ковырял в земле, строил водяные мельницы из кусочков дерева, делал маленькие бумажные фонарики из ничего. Может, именно немоторая отчужденность питала в нем желание смотреть глубже. Друзей было мало. Со сверстниками не ладил, а вот с природой словно ладил всегда. Тучи для него были не просто пятна. Он изучал, почему они так плавают. Яблоня не только деревом. Ньютона терзала, как растет плод, почему падает именно вниз. И с тех пор эта жажда видеть суть вещей только крепла. Много лет спустя он напишет то, что все мы привыкли повторять как истину первой величины. «Я стоял на плечах гигантов». Но если уж по правде, он был тем, кто пытался осмотреть каждый камень у основания этих гигантов, проверить, не спрятан ли под ним какой-нибудь тайный ход в мировую загадку. В школе Исаак был странным, застенчивый, молчаливый, не особо интересовавшийся шутками или стычками, но зато вечно наблюдавший за работой мельниц, за тем, как ветры сухих равнин меняют облака. Он из самых тех, кого сейчас назвали бы интровертом с чудинкой. И когда его мать решила забрать сына с учебы, мол, хватит, пора вести хозяйство после смерти отца, учитель не смирился, сам отправился к ней уговаривать. «Он у вас не для скотинки, он у вас для книг». Вот тогда мир Ньютона стал миром слова, числа и символа. Как у любого способного мальчика, у него обнаружились две дороги — путь реформатора и путь хранителя тайн старины. В наши дни об этом не любят говорить, но в ту далекую эпоху английских переворотов, войн, неурядиц, наука и магия были не то чтобы близнецами, но уж точно соседями за одним столом. Учеба в Кембридже стала для Ньютона первым прорывом. Здесь он, наконец, находит не только книги, там были трактаты по математике, древние хроники, алхимические рукописи,
Сочинения Гермеса Трисмегиста, работы Кеплера и Декарта, астрологические таблицы, закоулки старой магии и мистики. Легенды рассказывают, как он тайком переставал ходить на церковные службы и мог весь день не есть, забывшись в конспектах, посвященных устройству Вселенной и тайнам пифагорейцев. Много позже сам Ньютон признается: «Я растратил немало сил на изучение нелепейших вещей, на попытки разгадать язык природы по древним текстам, где каждое слово — загадка. Из комнаты его не вытащишь, тетради копятся штабелями». Можно представить, как он ночами при тусклой свече перебирает старые рукописи, ищет сходство между символами алхимии и геометрическими фигурами, разгадывает загадки в стиле «Что есть истина, число, свет или злато?». Наверное, каждый из нас переживал подобные ночные часы, когда из книги, чуть испачканной, выглядывает не только строчка, но и звенящая пустота, которую хочется заполнить своими выводами или мечтами. Когда пришла в столицу чума, университеты закрыли на замок. Ньютону пришлось вернуться домой. Как многим, кто мечтал о знании, но вынужден был ждать по милостыне судьбы. Этот период потом назовут его годами чудес, потому что именно в невнятной глуши, вдали от ученых советов и шумных улиц, он открывает основные законы, те самые, что потом станут законами движения и основой физики. Но мало того, именно здесь, в тишине провинции, он страстно, до полусумасшествия, увлечен алхимией. Думаете, он просто сидит и пишет формулы? Нет. Разводит миниатюрную лабораторию, переплавляет ртуть, нагревает тигли, вдыхает ядовитые пары. Потом многие исследователи удивлялись, как осталась цела его психика. Ищет философский камень. В палитре между опытом и мечтой каждый следующий день становился еще более окрашенным в странный янтарный цвет древних рукописей. В тетрадях тех лет тысячи страниц. Многие были написаны кодом, слева направо, с пропусками, со странными символами, как будто он ждал, что читать их станут не современные коллеги, а будущие искатели, обладающие особым ключом к смыслу строк. Ах, как часто мы сейчас разделяем науку и мистику, рациональное и чудесное. Для Ньютона же эти две части были частями одной большой задачи. Чем больше он доказывал математически, тем сильнее искал тайный ритм, вес Атланта в самом порядке мира. Есть у него тетради, где рядом с формулами для гравитации идут заметки о природе света. Свет — волна или поток частиц. Свет — посредник мира невидимого, граница соблазна. Здесь он рассуждает о причинах трансмутации металлов, но не в стиле фокусника, а как человек уверенный. Мир устроен по одному принципу. Просто разный наш взгляд на него рождает разделение на естествознание и алхимию. Много лет спустя исследователи найдут у Ньютона десятки рецептов получения философского камня, варианты превращения свинца в золото, трактаты с бесконечными анализами Библии, пророчествами о грядущих катастрофах, о судьбах народов и смысле времени. Ведь для него алхимия и физика были не противоположностями, а двумя языками описания одной великой тайны. Я вот думаю иногда, а разве не то же испытываем мы, когда пытаемся объяснить себе, что за полоски света на воде весенним утром, или почему так нелепо смеется ребенок на холоде? Мистика и точность часто идут рука об руку. Когда Ньютона пригласили в королевское общество, когда он стал уважаемым ученым, мог бы уже остановиться, стать респектабельным профессором, публиковать исключительно законченные работы. Но его по-прежнему влекли загадки. Одна из самых странных сторон — его постоянная тяга к поиску смысла в давно написанных книгах. Он, едва ли не первый из великих, начал сопоставлять древние тексты, шумерские таблицы,
греческие поэмы, еврейские рукописи. Для него это был не пустой интерес, а настоящая работа. Понять символы, найти спрятанное математическое уравнение в строфах псалмов, разгадать, почему одна и та же фигура появляется у алхимиков, астрономов и монахов. Куда ни ткнешь, кругом намеки, загадки, черточки, которые требуют внимания. В своем огромном хрониконе Ньютон анализировал даты древних событий, пытаясь вычислить арифметику сотворения мира. Для него это не только научная задача. В каждом числе, в каждом соотношении он искал отпечаток божественной гармонии и не боялся нарушить авторитет церковных табелей ради собственного поиска истины. А знаете, каким был Ньютон в жизни? Не только мрачным мыслителем и немногословным затворником. Он был упрям, вспыльчив, местами язвителен, но в то же время ужасно раним и остро нуждался в признании. В быту чудаковат и замкнут, мог не заметить, что все гости ушли, пока он спорит об устройстве небесных тел. Однажды сосед поймал его бродящим по саду в ночь. Ньютон шевелил руками в воздухе, словно пробовал на ощупь гравитацию. Любовь его жизни — наука, да и только. О личной жизни — почти ничего. Привязанности только к книжным страницам, рукописям, да, быть может, к нескольким ученикам, которых судьба занесла в его бурные годы. Молодым коллегам казался страшно строг и местами даже злым, мог не отвечать на письма годами или, наоборот, вдруг впасть в жар спора и условить противника до крайности. Но только после смерти открылась трагическая двойственность его судьбы. Десятки тысяч страниц по алхимии, трактаты о пророчествах, о тайных именах Бога, о многозначности слова «дух» в Библии. Ах, как любил он итог тщательной работы, доказательства, холодную формулу, строгую аксиому, но ничуть не меньше трескучий, порой абсурдный медный котел, в котором, если верить старым сочинениям, кипит не только ртуть, но и сама надежда найти смысл. Сейчас в каждом научном музее стараются объяснить: Ньютон был гением чистого разума, никто не додумался, что его второе «я» было в мистицизме. Но это ведь и есть важнейшая метафора любого поиска. Искать не только формулы, но и символы, не только структуру атома, но и сновидение о том, что из ничего можно сделать золото, а из золота — свет. Как часто мы вспоминаем это, пытаясь разобраться в себе. Неужели наука и мистика так далеки друг от друга? Неужели слова, сказанные в ночи над чашкой чая, не стоят формулы, доказанной на доске? К концу своих дней Ньютон устал спорить, устал доказывать свою правоту научным оппонентам. Все меньше открывал рукописи, все чаще вглядывался в огонь, как мы сейчас у камина. Современники вспоминали, как он мог полночи молчать, потом вдруг подняться и часами что-то чертить на стене углем. Лишь немногие знали, что в последние годы он все равно переписывал свои алхимические заметки, упрямо выводя формулы, вдруг переходя на латинский, делая пометки рядом. И да будет вещь эта скрыта до времени. Умер он богатым, уважаемым, похоронен с почестями там, где покоятся только величайшие. Но куда более важное наследие — тысячи страниц тайн и ошибок, которые навсегда остались неразгаданными и только после его смерти были найдены среди бумаг, переданы потомкам для чтения, чаще сконфуженного, чем победного. Может, правы были те, кто говорил: «Великие всегда одиноки», но мне думается, не в одиночестве дело, а в том, что они, как Ньютон, слишком много видят, их взгляд пронзает стену очевидного, ищет смысл в полоске света, который отразился на старом столе, в звуке колокола, в заброшенной алхимической лаборатории. Я, старик Северин, рассказываю эту историю вам как другу, не для урока, не для градации доброго и злого, просто чтобы напомнить:
Сколько бы ни было рукописей, формул и секретных слов, самая большая алхимия — жить с любопытством, искать не только ответ, но и сам вопрос. Не бояться казаться странным, не стыдиться ошибок. И когда стемнеет, быть готовым поверить в то, что даже закон гравитации когда-то был странной тайной, которую берегли самые смелые. Так устроен каждый из нас. В душе нашей мистик и ученый сплелись воедино. Стоит лишь поверить. И история Ньютона будет не только про яблоко и закон всемирного тяготения, но и про мерцание свечи, треск поленьев, про секреты, которыми хочется делиться тихо по вечерам. Когда мы говорим о Ньютоне как о гении науки и алхимии, мы часто забываем, что под маской великого мудреца скрывался человек со всеми человеческими радостями, страхами, маленькими триумфами и неудачами. Искренне хочется, чтобы вы ощутили не только величие его открытий, но и ту простоту и уязвимость, которая прячется за громким именем. Погружаясь в его детство и юность, мы видим мальчика, который тотчас, после своей чудесной ранней выживаемости, стал искать не компанейство, а созерцание. Был Ньютон нелюдим, но не холоден, мог подолгу сидеть под яблоней, упрямо дожидаясь не падения яблока, а того озарения, которое, может быть, шепнет ему само яблоко или ветер. Вот спрашивали его местные жители: «Чего ты тут ждешь один?» А Ньютон отвечал: «Жду, когда яблоко скажет мне то, что я еще не понял». Эта история не только забавная, но очень точная. Ведь вся жизнь великого мыслителя была непрерывным ожиданием откровения, медленным переживанием и расшифровкой законов природы. В людях он ценил немногословность и искренность. Был случай, когда, утомленный пустыми слухами и сплетнями, он покинул комнату посреди разговора. Просто не выносил пустословия. Гораздо ближе ему было молчание, наполненное значением, и часы дни кропотливой работы, пусть даже над задачей, которая кажется неразрешимой. Рассказывали, как однажды в раздражении он швырнул чертеж в огонь, почти со слезами на глазах. «Не выходит у меня сегодня». Для его учеников и близких такое было настоящим потрясением. Даже самые великие могут сдаваться и страдать. В работе Ньютон был непримирим как к себе, так и к другим. Требовал абсолютной точности и безошибочности, не терпел полумер. Ученики боялись не столько его гнева, сколько разочаровать. Ведь каждый спор, каждое сомнение рассматривалось им дотошно, порой до изнеможения обсуждений. Ночи напролет горели свечи, ошибся кто в вычислении, Ньютон встанет, молча уйдет по комнате, прежде чем решить спорный вопрос. Но стоило найти истину, как возвращалась доброта. Он мог похвалить, разделить радость открытия, почувствовать себя снова не строгим наставником, а любопытным мальчиком из далекой деревни. Люди, видевшие его дом, часто удивлялись. В кабинете Ньютона не было ни роскоши, ни организованного кабинета. Вместо идеального порядка — груда инструментов, старые книги, обломки чертежных досок, смесь бумаги и дерева — он не искал богатства и славы. Все его пристрастия были обращены вовнутрь, к поиску смысла каждого явления, каждой закономерности. Известно, что животных он очень любил. Кошки, мыши, домашние птицы. Долгие часы мог наблюдать за их играми. Говорят, однажды кошка привела в его кабинет котят с мышами, и Ньютон заметил: в них больше порядка, чем кажется ученым. Эта вера в микрокосм, в гармонию самого малого была для него реальна, как и законы небесных тел. Когда его приглашали к королю или на великие приемы, он чаще отказывался. Не искал разговоров ради разговоров, молчание ему было милее. Вообще одиночество сопровождало его всю жизнь, даже в толпе. Он оставался наедине с мыслями. В дневниках, кроме формул, встречались строки о вере, о душе, о сомнениях. Он много размышлял,
о предназначении человека. Оставался драматически двойственным между холодной логикой и мистическим поиском. В алхимии Ньютон искал не только чудо превращения, а и смысл самой реальности. Его работа с ядами, тиглями, бесчисленными формулами длилась годами. Многим современникам это казалось безумием, но он был убежден: наука и мистика не враги, а два пути к единой, большей истине. Среди бумаг, найденных после его смерти, десятки тысяч страниц с кодами, нерасшифрованными замыслами, загадками философского камня, разбором древних текстов в поисках космического языка замыслов Бога. Несмотря на сложнейшие отношения в сообществе, где его не только боготворили, но и критиковали за замкнутость, жесткость и страсть к спорам, Ньютон стойко держал свою линию. Он страстно спорил, порой злословил, но всегда возвращался к поиску сути и оставался честен перед самой Вселенной. А как помогал своим ученикам? До последних дней поддерживал стремление к истине, жажду открывать новое, мечтал, что на его плечах взойдут новые гиганты мысли. И вот, когда работа становилась невыносимо тяжелой, он мог часами сидеть у огня, вслушиваясь в треск поленьев, погруженный в раздумья. Его видели в саду, когда он, растерянный, водил руками в воздухе, будто снова пробовал поймать гравитацию. Часто в поздние годы рисовал схемы прямо на оконном стекле, где от дыхания оставался теплый след. И эта простая деталь казалась важнее любых почестей. Все это время жила в нем острое чувство ответственности перед будущим. Формулы уходят, книги стареют. А вот дух поиска, честности, игры разума и фантазии никогда не стареет. Пусть иногда он был чересчур строг, иногда овздарен, слишком раним или суров сам к себе, но способность восхищаться и удивляться, честно идти туда, где страшно, это и есть настоящая, великая алхимия души. И потому закончить этот вечер мне хочется словами-напоминанием. Заботьтесь о своем любопытстве, о праве ошибаться, о смелости спрашивать. Пусть в каждом из нас живет свой маленький Ньютон, который ищет не только формулу, но и чудо, как свет сквозь темное стекло. А раз вы просите продолжения, дорогие мои, значит, наш вечер у камина явно еще не готов завершиться. Огонь потрескивает. А рассказ хочет тянуться дальше, словно длинное письмо, в котором найдется еще не раз сказанное, еще не допетое. Помните, как я говорил? Вся жизнь Ньютона — это не только эксперименты и трактаты, но и пестрая череда странных, проникновенных, очень человеческих историй. Вот, например, однажды в Кембридже настигла студентов та самая большая чума. Университет погрузился во мрак, занятия прекратились. А что сделал Исаак? Вместо уныния забрал с собой книги и поехал в родовое поместье, где в одиночестве, среди садов и старой доброй яблони начал прокручивать в голове свои самые смелые гипотезы. Легенда, конечно, про яблоко, у каждого поколения своя, у каждого мыслителя свой вопрос. Но в реальности все было куда дольше и тише. Сидел Исаак под кронами и не только над гравитацией размышлял, а слушал, как ветер лениво стучит ветками по стеклу, как меняется свет от зари до сумерек. Иногда, бывало, он даже забывал поесть, и приходилось матери искать его по всему поместью. То в саду найдет, то в сарае с химическими бутылками, где он уже подогревает медь в поисках опыта дня. Он очень не любил пустых разговоров. Молодые преподаватели удивлялись. Пригласишь к себе, накроешь стол, а Ньютон вместо вина нальет воды, вместо шуток интересуется. А не читали ли вы древних магов? Не замечали ли странный блеск у свинцовых пробирок ночью? Порой вечером, если наступала особенно длинная зима, он выпроваживал всех гостей. «Идите, я еще сегодня не докрутил свою формулу, а утром
рассыпанные черновики и незаконченные расчеты снова ждали своего часа. О нем рассказывают, будто однажды, замкнувшись на несколько дней в лаборатории, Ньютон перепутал день и ночь, а потом, выйдя на рассвете и увидев снег, спросил у соседа: «Какой у нас сегодня месяц? Зима уже или только начинается?» Настолько глубоко он мог уходить в свои мысли, не обращая внимания ни на шум вокруг, ни на время. Любопытно и то, что среди ученых-современников ходили анекдоты о его ближайшей помощнице — кошке. В исторических хрониках говорится, что специально для своей любимицы, чтобы она не мешала опытам, он выпилил в двери кабинета 2 отверстия — для кошки и для ее котенка. Правда, когда все удивились, зачем 2, если малыш следом за матерью пролезет, Ньютон ответил: в точности и разнообразии вся наука. Порой его упрекали в скупости, в неумении радоваться жизни. Однако те немногие, кому удавалось завоевать его доверие, знали, как мог он переживать за других. Однажды юный друг заболел, не посещал занятия. Ньютон даже затеял долгое письмо, где утешал его, объяснял, что путь к истине всегда труден, но гораздо труднее одиночество. И даже такие, как он, страдают от него. Такие письма хранили потомки как главную семейную реликвию. Конечно, в алхимических опытах у него не все складывалось удачно. Был случай, когда неудачный эксперимент обожег ему брови. Сам потом шутил друзьям: «Видимо, к золоту я не готов. Бровей для философского камня не жалко». Однако к алхимии относился не как к колдовству, а как к тонкому искусству понимания материи, переходов, превращений, метаморфоз в природе и человеке. Особенно поражало в нем то, что до глубокой старости он не утратил детского восторга перед загадками мира. Мог часами наблюдать за тенями на стене, за дождем на стекле, за тем, как в темной комнате вдруг рождается радуга от слепого луча солнца. Очень любил простые удовольствия. Подержать в руках хорошо сделанную вещь, собрать вместе давних знакомых для неспешного разговора у огня, поухаживать за своим садом. Кстати, сам же и внес немалый вклад в понимание ботаники. Все наблюдал за ростом растений, за тем, как делится яблоня, где лучше всходит трава, и записывал свои наблюдения в отдельную тетрадь. Много раз его уличали в том, что вместо докладов он, засидевшись на солнце, просто разглядывал бабочку. К закату своих дней он все чаще возвращался к задумчивости. Поставит кресло к камину, смотрит в пламя и, казалось бы, видит там свои самые сложные формулы. А на слуху вопросы без ответов. Часто говорил друзьям: чем больше я исследую, тем больше не понимаю. Все, что я знаю, лишь берег великого океана истины. После его ухода остались не только законы, которые мы учили в школе, но и это не боязнь незнания, умение сомневаться, находить нежданную радость в самом процессе поиска. Вот такой он для меня, старого северина, Ньютон. Человек, для которого алхимия не только про золото, а про чудо в каждой найденной истине. Для кого быть первым — это стоять не на пьедестале, а на длинной дорожке вопросов, где каждый встречный может оказаться ученым, мистиком или просто добрым соседом по длинной зиме. И если этот долгий рассказ заставил вас улыбнуться, задуматься, вспомнить свои минуты уединения или поисков, значит, я сегодня не зря топил этот огонь. Делитесь своими историями, присылайте вопросы и воспоминания. Кто знает, быть может, в каждом из них живет частичка той самой великой тайны, что влекла Ньютона всю жизнь. Ну, а место у камина у нас всегда найдется. И для новых друзей, и для старых историй, и даже для крохотной искры, которой хочется поделиться. Огонь в камине затеплился еще тише и буквально просится, чтобы рассказ продолжался. Ведь торопиться некуда,
Да и разговор про Ньютона кажется бесконечным, словно цепочка открытий, где за каждой дверью ждет новый сюрприз или трещинка истины. Давайте позволим себе этот роскошный вечер. Быть неспешными, человеческими, жадными до деталей и воспоминаний. Сколько ни рассказывай о сэре Исааке, всегда найдется нечто новое. Таков уж характер всякой настоящей личности, в которой ученый, мечтатель и мистик перепутались, словно корни старого дерева в земле познания. Вот, например, немного о его повседневности. Вспоминали современники? Дом Ньютона был похож на лабораторию волшебника. Везде тетради с чернилами, капельницы, реторты, стопки неразобранной бумаги, старые переводы алхимических трактатов. Инструменты пересекались с гранеными яблоками, бутылочки с растворами стояли рядом с макушкой подсохшего сыра. А по подоконнику кралась уже знакомая кошка. В этот дом редко пускали чужих, но если ученик или коллега попадал внутрь, то неизменно получал короткое наставление. Бойся простых ответов. Иногда в шуме чайника больше истины, чем в целой библиотеке. Мог, бывало, горстку сахара высыпать на ладони и задуматься, как кристаллики складываются. Все это когда-то сведется к неведомой формуле, усмехался он. Особенно трогательной запоминалась его привязанность к одному предмету. Это были солнечные часы, что стояли прямо в саду у яблони. Каждый раз, когда Ньютон выходил проветриться, а это могло быть и глубокой ночью, и в предрассветный холод, он какое-то время стоял у часов, будто сверяя не только длительность своей жизни, но и надежды на маленькое открытие. Современники записали: если у Ньютона был тяжелый спор или не выходило новое решение, он шел к этим часам и читал по тени свое будущее. Были у него и слабости. По воспоминаниям, очень не любил терять вещи. Расстраивался, если кто-то нечаянно двинет на столе бутыль, даже пустую, да и одевался совсем не по чину. Вместо того, чтобы щеголять мантиями ученого, носил старое пальто, вечно запачканное мелом или испещренное следами экспериментов. Улыбался только в редких случаях, больше, когда встречал настоящие книги или хорошую аргументацию. Кстати, математические задачи он частенько решал прямо на стенах или дверях дома. Не боялся рисовать мелом везде, куда доставал. В науке не место фальшивому порядку. Пыль — враг вдохновения. Таковы были его принципы. Помню, рассказывали про историю, когда один из молодых студентов потерял перед ним уверенность в споре. Вместо гнева Ньютон прижал юношу за плечо и прошептал: «Самые мудрые всегда сомневаются. Не верь тем, кто дает тебе истину быстрее, чем ты к ней пришел». И такие чуть теплые, чуть жесткие заботы помогали студентам потом с особым рвением брать за новые задачи. Особенно любил осень. «Осенью все видится чище», — шутил он. «Значит, пора учиться новому». Иногда мог просидеть часами у окна, наблюдая, как по стеклу катится дождь. Или, завороженно, ловить взглядом зарывающиеся в землю листья, все искал закономерности. В одной из своих записей писал, что в каждой капле дождя отдельная природная механика, и если понять ее, можно изменить мировую науку. Еще одна история о зеркалах. Говорят, именно работой с ними он впервые нащупал, как свет делит мир, как цвета рождаются в глазу наблюдателя, а не в предмете. Однажды он испортил целое зеркало, пытаясь сделать опыт с лучом солнечного света. Домочадцы ругались, но Исаак вечером собрал всю семью и показал маленькую радугу на стене. И тогда даже самая строгая родственница разулыбалась, а дети хохотали. Солнце играет у нас в гостях. Для Ньютона этот опыт был не только физикой, но и уроком видеть красоту в незаметном. Он с равным упорством исследовал и человеческую природу. В трактатах все чаще встречались попытки понять,
как работает память, почему человек ошибается и почему сомнение — лучший друг разума. За истину надо платить одиночеством, за веру — долгим ожиданием, за науку — терпением к неведению. Такова была его своеобразная житейская формула. И не уставал повторять: «Я не великий гений, лишь ребенок, играющий на берегу, иногда находящий более гладкую гальку или ракушку, чем остальные». В сущности, он никогда не почивал на лаврах, всегда ощущал себя учеником, а не лишь наставником. Вот и в нашем разговоре. Пока у камина слышны ваши голоса, истории, вопросы, я, Северин, вновь становлюсь не только рассказчиком, но и слушателем. Пусть сегодняшний вечер станет мостиком от простого удивления к настоящему поиску. Пусть даже в нашем быстром веке мы не разучимся ждать, удивляться, вести долгие беседы, искать смысл во всем, что кажется на первый взгляд обыденным. Спасибо вам за терпеливое внимание, за теплый свет у камина, за готовность слушать, кажется, бесконечно. Пишите свои вопросы, истории, сомнения. Пишите, пусть даже для них не всегда быстро найдется ответ. Потому что, как и у Ньютона, у каждого из нас есть своя алхимия души. И делиться ею значит делать наш вечер вечнее и светлее. До следующей встречи у огня, дорогие мои.